И тоже годы жизни отмечаю. Построен дом, и дерево растет. О том, что сына нет, я не печалюсь, ведь дочь и внучка – крепкий мой оплот. А дом – не только стены, пол и крыша, то поле ржи и голубой простор, что воздухом Руси свободно дышит, и стены в зелени лесов и гор. Я с детства вольный дух в себя впитала, дух Родины могучий и густой, вобравший свежий запах снега талый, лесов и трав целительный настой. Негромкая, певучая Россия, неизъяснимая печаль струны, источник нежности, добра и силы в тебе одной навек заключены.